Арабский мир. Здравствуйте, дорогие друзья и гости канала. Мы с вами продолжим обзор рубрики «Мир. Цивилизация». В мире существуют государства, территориальные границы которых не всегда совпадают с культурным, религиозным, идеологическим, историческим, этническим, ментальным состоянием народов и людей, в них проживающих. Государства, которые в той или иной мере претендуют на главенство в этих параметрах, называются мир цивилизация. В сегодняшнем ролике в этом цикле мы с вами рассмотрим такой мир цивилизацию, как арабский мир. Откуда его корни, как он зародился, его особенности и перспективы. Корни арабского мира коренятся в арабском исламском халифате, который можно разделить на праведный халифат, умейядский халифат и аббасидский халифат. Арабский исламский халифат со столицей в Медине появился с появлением ислама. Основателем халифата являлся пророк Мухаммед. Получив откровение от Аллаха, начал проповедовать в городе Мекке, но, столкнувшись с притеснением со стороны местной языческой элиты, клана курайшитов, совершил хиджру, ушел со своими соратниками в 622 году в город Медину, где была основана община мусульман Умма. На момент смерти пророка Мухаммеда в 632 году владения арабов раскинулись на большую часть Аравийского полуострова. Преемником пророка Мухаммеда стал титул халиф. Титул халифа объединил в себе как имама, духовного руководителя, так и амира, военный и политический лидер. Первым халифом после смерти пророка Мухаммеда был Абу Бакр ас-Сиддик. Проводил политику расширения границ халифата, воевал с арабами, пытавшимися вернуться к язычеству, с Византией и государством сасанидов, то есть персов. Абу Бакр был первым из 4 праведных халифов, таких как Абу Бакр, Умар ибн аль-Хаттаб, Усман ибн Аффан и Али ибн Абу Талиб. Также стоит отметить, де-факто 5-м праведным халифом был Хасан ибн Али. В период праведного халифата арабы овладели всем Аравийским полуостровом, взяли Шам, Сирию, Египет, Персию, Иран, Южный Кавказ и часть Северной Африки к западу от Египта. Умейядский халифат со столицей в Дамаске появился с приходом новой династии Умейядов, из которой стали происходить новые халифы. Основателем династии Умейядов и 6-м халифом был Муавия ибн Абу Суфьян или Муавия I. Умейядский халифат просуществовал с 661 по 750 года. Умейяды первые стали чеканить в Дамаске монеты для всего арабского исламского халифата. Это были первые монеты, отчеканенные мусульманским правительством в истории. Золотые монеты назывались динарами, а серебряные – дирхемами. При умейядах языком делопроизводства во всем арабском исламском халифате стал арабский. При омейядах арабы стали известны не только как бедуины,
обитатели пустынь, но и как мореплаватели. В период Омейядского халифата арабы овладели всей Северной Африкой, практически всей территорией Пиренейского полуострова, за исключением королевства Астурия. Владели частично Южной Францией, область Септимания. Вышли на востоке к Индии, в долине реки Инд. Аббасидский халифат со столицей в Багдаде появился с приходом новой династии – аббасидов, из которой стали происходить новые халифы. Основателем династии аббасидов и халифом был Абуль-Аббас ас-Сафах. Аббасидский халифат просуществовал с 750 по 1258 года, когда в 1258 году последний халиф аббасидского халифата Аль-Мустасим был казнен монголами после падения Багдада. На эпоху существования аббасидского халифата приходится золотой век ислама, исламский ренессанс, возрождение. Исламские ученые, писатели и деятели искусства указанного периода внесли значительный вклад в развитие мировой науки и культуры. В этот период развивались математика, медицина, философия, физика, химия и другие науки. Арабская наука развивала знания египтян, греков, персов и римлян. Добившись прорывов, подготовивших почву для эпохи Возрождения в Европе. Таким образом, можно сказать, что арабский исламский халифат в контексте власти арабов лишь с изменением правящей династии просуществовал с 632 по 1258 год. В 1517 году, когда Османская империя завоевала Египет, османский султан Селим I принял титул халифа. Тем самым халифат возглавил не араб, а тюрк династии Османов. Османский халифат окончательно был ликвидирован 3 марта 1924 года. Его последним правителем был Абдул-Меджид II. Сегодня в мире проживает 450 миллионов арабов. Арабы являются титульной нацией в 23 государствах, в которых особую роль играет арабский язык и созданная на его основе культура. Идея объединения арабов в одно политико-экономическое пространство, по примеру арабского исламского халифата, активно актуализировалась в последние 100 лет. Данный процесс именуется панарабизмом. Одним из основоположников этой идеи считается Джирджи Зейдан. Панарабизм – движение, направленное на объединение арабов в одно политико-экономическое пространство, возникло во второй половине XIX века, когда большая часть арабского мира находилась в колониальной зависимости от Османской империи, а затем от европейских держав. Родиной практической реализации идеи панарабизма, как и самого арабского мира, стал Аравийский полуостров. Флагом панарабийского движения, флагом арабского восстания, стал разработанный в 1916 году британским дипломатом сэром Марком Сайксом флаг. Марк Сайкс пытался тем самым показать, что восстание было полностью организовано арабами, хотя на самом деле
оно имело поддержку от Британии. Также на восстание арабов оказал большое влияние Томас Эдвард Лоуренс, позже экранизированный как Лоуренс Аравийский. В 1916 году шериф Мекки Хусейн ибн Али Аль-Хашими основал Объединенное Арабское Королевство Хиджаз со столицей Джидде, которая была поглощена Недждом и дала начало в 1932 году современной Саудовской Аравии. Арабский мир – это геополитический термин, применяемый к географическому региону с общей историей, языком и культурой. Он простирается от Атлантического океана на западе до Аравийского моря и Персидского залива на востоке. Сами же арабы используют термин «арабская родина». Объединение, продвигающее сегодня взаимодействие между арабскими государствами, называется Лига арабских государств. Идея объединения была предложена Англией во время Второй мировой войны. Министр иностранных дел Иден неоднократно заявлял, что Англия готова поддержать любой подобный проект. Активные обсуждения среди арабов происходили в 1943 году, а уже в 1944 году был подписан Александрийский протокол о намерении. На его основе 22 марта 1945 года в Каире был составлен Устав Лиги арабских государств и подписано соглашение о создании Лиги арабских государств. На сегодняшний день Лига состоит из 22 государств-членов и занимается политической и экономической координацией между ними. Хотя сегодня самым крупным государством арабского мира является Алжир, а самым населенным Египет с населением более 100 миллионов человек, наиболее всего эстетика арабского мира представлена в Саудовской Аравии, стране двух святынь исламского мира, таких как Мекка и Медина. Современный арабский мир представляет аутентичную цивилизацию с преобладанием самостоятельности. Костяк элиты стран арабского мира имеет арабское происхождение. Цивилизация арабского мира является метрополией в более обширной и объемлющей исламской цивилизации, куда входят во многом помимо арабского мира тюркский мир, персидский, иранский мир и ряд других исламских групп. Метафизической основой для большинства населения арабского мира является ислам. Имея ислам в базовой основе арабского мира, мы можем вычленить одну четко прослеживающуюся закономерность. Это стремление к религиозной экспансии. Дорогие друзья, мы с вами разобрали арабский мир в контексте мир-цивилизация. Подписывайтесь на канал, оставляйте свои комментарии, ставьте лайки, рекомендуйте видео своим друзьям и знакомым. До новых встреч в новых видео!